Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня у нас камин. Начну со схемы. Схема поможет потом разобраться заказчику и ребятам, которые будут монтировать дымоход. Топка, диаметр выхлопной. Мы подстраиваемся под внутренний, потому что будем вставлять первую деталь по конденсату. И первая деталь у нас труба-радиатор. Это самый главный момент. Здесь мы есть вот все расстояния до потолка, от выхлопного патрубка до потолка. Плюс я учитываю то, что мы вставимся вовнутрь. Этот стык мы вставляемся вовнутрь. Здесь стык будет на хомутике. Съемный, стыкуемся стык в стык. Мало ли что, чтобы потом можно было сдвинуть камин и вытащить эту деталь. Снять ее. Ну, пройдет там, может быть, иное количество времени. Лучше, чтобы эта система все-таки у нас была разборная. А значит, если у нас эта система разборная, то здесь, там, где мы переходим на сэндвич, выше конуса мы ставим кронштейн, который будет усиленный с игловым упором. Он будет держать наш дымоход. И чтобы разгрузить вес дымохода, чтобы это не так давило на наш камин. Вот этот основной момент, узел, то есть начинаем монтаж, как всегда, снизу. Один мой заказчик начал сверху, ни в коем случае. Монтаж начинаю только снизу. Сэндвич дымохода монтируется только снизу. Начинаем от топки, то есть отбили линию, есть у нас отверстие, перекрытие у нас железобетонное, потому здесь такой пожаробезопасности как таковой не нужно. Но первая труба наша, метровая, которая с конусом, я ее буду забивать керамическим волокном. Это 50 миллиметров, 25 миллиметров один слой керамического волокна я буду забивать в два слоя. Почему? Потому что здесь у нас будет, во-первых, конус будет здесь зафиксирован жестко, в этом месте он будет сварен. Температуры здесь будут высокие, и чтобы у нас базальтовый мат не спекался на этом участке, на первый метр у нас будет труба с керамическим одеялом. Дальше мы перейдем, все трубы у нас будут потом с базальтовым матом толщиной 50 миллиметров. Ну, вот такие основные моменты. Выходим мы на второй этаж. Тоже отбили на потолке линию. Шов на кожухе. Швы я свел в одну сторону, разворачиваем к стене. На потолок сюда пойдет диафрагмочка, потому что, возможно, эта труба не будет зашиваться на втором этаже. Ну, пока, по крайней мере. Потом мы выходим на чердак. Вот все привязки. На чердаке мы располагаем тройник. Тройник можно развернуть в удобную сторону для обслуживания. Тройник я покажу. Тройник тоже здесь заглушка съемная. Она будет утеплена базальтом. И будет защитный тут кожушок с керамическим утеплителем тоже. Выходим на крышу. Я рекомендую поставить фирменный Master Flash под кровлю. Потом у нас здесь после полметрового идет метровый. И потом полметровый с конусом. Я уже его соберу. Сверху дефлектор. Растяжной хомут с двумя ушами. И кирпичный оголовок. Заказчик мне скажет расстояние от трубы до кирпичного оголовка. И я четко подгоню вот эти две планки. Сделаю уши, чтобы закрепиться в торец на анкера кирпичному оголовку.
потому что здесь где-то будет высота, ну, где-то там 1700 миллиметров мы где-то приблизительно выйдем, по моим расчетам. Но я сейчас буду делать раскладку, чтобы не ошибиться. Начинаем снизу, точно так же у нас пойдет и монтаж. Ну, поехали, если что-то забуду, при раскладке будет это видно. Итак, первая наша деталь. Труба-радиатор. Деталь собрана из двух частей, я ее сваривал, потому что она переходная. Здесь надо было вставиться по конденсату в диаметр 178. Вот наше посадочное место, прокатанный бортик. На герметик вставляемся в камин. Труба-радиатор, а здесь у нас под прокатанный бортик мы хомут шириной 60 мм распределяем. 30 у нас наложится на метровую с конусом и 30 на трубу радиатор. Здесь мы диаметр 180 уже четко идет, потом диаметр 180, фирменная труба, сталь 304, забыл сказать, толщиной 1 мм. И кожух у нас матовый 304. Вот, это я изобразил потолок, где у нас будет. Значит, в этом месте мы ставим наш вот кронштейн. Такой вот кронштейн с угловым упором на 4 анкера. Нужно зафиксировать. И вот здесь вот хомут сразу же выше бортика его располагаем. То есть он будет вот так вот крепить наш дымоход. Потом у нас перекрытие 430. И вот этим участком мы выходим уже на второй этаж. Вот наша труба с керамическим одеялом. Она довольно-таки тяжеленькая, но сейчас я ее покажу. Видим, да? Здесь такой нюанс. Я немножко утопил внутреннюю трубу. Швы свел, совпадает со швом кожуха, чтобы держать ориентир. То есть мы разворачиваем это все к стенке. Почему труба немножко утоплена? Сейчас расскажу. Потому что пришли трубы с Киева фирменные. Они пришли не ровно метровые, а не на 1 сантиметр больше. Потому это потом постепенно скомпенсируется. И вот уже остальные трубы у нас с базальтом. Кожух хлопками мы одеваем, а это мы вставляем по конденсату. И таким образом у нас потом длина выровняется. Вот наши остальные трубы. Но я сейчас продолжу раскладку от этой отметки. Труба полностью заполнена керамическим одеялом. Я думаю, это поможет сохранить дальше базальтовый уровень, не даст на первом метре спекаться. Труба зафиксирована уже и приварена. Труба-радиатор тоже обработана полностью скотч-брайтом. Такая она тяжеленькая. И внутри тоже все отшлифовано, обработано и снаружи скотч-брайтом. То есть нет следов побежалости. Сейчас продолжу дальше раскладку. Так, вот отметка потолка. Ну, уже мы вышли вот на второй этаж. Прошли перекрытие. Наша труба с конусом. Пляшем от этого. Потом у нас тут 3-метровые. Наше расстояние 2,750. Вот я разложил сейчас до потолка. Идем. И вот он наш потолок. На потолочек вот такая диафрагма. Я ее сделал прямоугольную. То есть ее нужно расположить вот так. Не забыть ее поставить. Даже если вы забудете поставить, то тогда нужно сделать с той стороны разрез. Я почему ее сделал прямоугольную, чтобы развернуть больше к стенке. И вот так мы, вот отметка наша потолка. И у нас получается 3-метровые. И вот этим участком сейчас я отмечу еще перекрытие, где мы выйдем на чердак. Вот я отметил следующее перекрытие наше.
И вот этим участком мы выйдем на чердак. Как раз стыком мы выходим на чердак. Дальше у нас полметровый наш тройник для ревизии. И это уже вот будет угол кровли. И это у нас вот угол кровли. И потом у нас идет метровая. Вот она. И полуметровая, собрана уже с конусом. И сверху дефлектор. Сейчас просчитаю, сколько точно выйдет. Вот я отделал с полметровым. И у нас получается вот это в сборе 1700. Это, допустим, если у нас вот эта кровля, то у нас вот отметка маркера. И это у нас будет... Это у нас будет по высоте где-то 1450 до верхнего конуса. И еще плюс дефлектор. Дефлектор у нас 430 миллиметров. Ну вот такая вот картинка. Она поможет разобраться. Вот такой тройник. Сейчас я его... Тройник на операционном столе. Вот здесь съемная заглушка. Здесь второй контур. Я забил его керамическим волокном, чтобы погасить немножко вот эти температуры. Ну а так у нас все то же самое. 50-миллиметровый базальтовый мат. И наша заглушка плотно заходит. И здесь я вклеил базальт. То есть здесь будет базальт. Вот так она защелкивается. И все. Разворачиваем в удобную на чердаке сторону. Таким образом, такая картинка. И на кровлю мы ставим мастер флеш. Таким образом я вот разложил всю нашу картинку. Так, ну вроде ничего не забыл. Вот такой у нас дымоходик. Всем пока.